Эти подлые санкции Запада заставляют меня, знаете, что делать? Что? Что? Ездить по квартирам и лично перед вами вещать. А то теперь телевизоров-то у нас нету. А напоминать, что Запад подлецы, надо. Ладно, пойду к бабке из соседней квартиры. Она мне всегда воды с сахаром наливает. Покупай новую разработку Сколково. Черно-белые телевизоры «Чайка». Глаза не портят яркие краски, а главное, ты больше не будешь вытирать грязные следы Соловьева в своей квартире.